Вместо того, чтобы его вытащить, ты решил обустроить ему жилье. Кстати, я дал ему имя, верно, Крич? Его зовут Крич. У него такие волоски на щупальцах. Он может создавать ими крутящий момент. Я сделал на осях бороздки, чтобы не скользили. Теперь это его кресло-каталка? Скорее, это мотор моей машины. Ты видела?